Тя-тя-тя, смотрите, какая красота в мире животных, ребятки. Вышла, проверила мамка, что там никто на них не нападает, и плывут себя дальше. Доброе утро, утятки. Доброе утро, дорогие друзья! Привет вам во все города! Вы еще там спите? Просыпайтесь, пора! У нас тут опять, смотрите, сносят песок. Вот мы со Шотом сколько ходили, не мешало нам это. Вот вообще тут нормально такая дюна стояла, красивенная, высоченная. Что мы видим сейчас? Видим, что приехали трактора и давай ее грейдить. Ну, вроде бы, хотя бы деревья не пострадали, корней торчащих со всех сторон я не наблюдаю. Это хорошо. Также, вместо того, чтобы русло реки там где-то почистить, ну, нифига, в общем, это не произошло. Сдвинули только дюну, главное, не провалиться. Такое тоже возможно. Я что-то уже успел убежать. В общем, видите, как у нас происходит вообще движение все по дюнам. Выезжают, расчищают, что якобы им там мешает людям, и оставляют потом думать обо всем своем. А она была влажненькая, подготовленная, чтобы ветром песок не сносило. Сейчас вот в этот ветрюган улетает дюна, к сожалению. И как прекрасно видеть, да, что тут трактора ездили. Вот после них по этот пляж вообще очень сильно хочется идти. Доброе утро! Че, и тут твой этот трактор поработал? Мешало. Чем мешало, как думаешь? Ну вот, зачем? Ну хоть одно предположение. Ну просто нахрена? Я мосты смотрю. Мосты. Доброе утро, Боря! Доброе утро, пляж! Красота! Слушай, а сегодня вообще страшно купаться в море, слышишь, как этот... А ты что, пойдешь? Рокочешь. А то сейчас с водной камерой так-то снимаешь, и ты нам офигеешь. Ну, будем тебя контролировать. Тут с левой стороны папарацци, да. Набежало собак. Это все рыбаки идут на речку. Никого, да? I'm a Russian quarantine. Такое хорошее море. Да, сейчас выплюнет все. А вот знаешь, что самое печальное? Оно сейчас резанет песок, и вся эта тема, которая называлась закопанной нефтью, окажется сверху. Ну, я надеюсь, что до этого места не раскопает. Это ж не нефть. Не. То босиком сейчас пройдусь. Так, надо бы мусорки почистить, а то начинает разлетаться этот мусор. Ну а Шот ищет деньги, 100%, не нефть. Здоровье дороже. Понял, так, нам надо какой-то Мне надо быстрее искупаться, я представляю. Отлично. Солнце. Так, сейчас жди, узнаем температуру воды. Я думаю, ближе мы не имеет смысла. Да, Мне надо на заныр. Сейчас, буквально пару секунд. Что это такое? Ну, теперь доброе утро, море поближе. Ай, прохладненько. 7:11,9 температура воздуха. И давайте по-быстрому узнаем температуру моря. Так, температура водичку показывает 15,7, и она падает. То есть где-то вот 15,7. Все, тебе хорошо или плохо? Тебе хорошо или плохо? Надеюсь, что будет хорошо. Все, Шот загорает. Это прям топчик. Что, попробуем ворваться? Ты готов?
Ребята, это повторять нельзя, это очень опасный шторм, он гудит. Ветер у нас дует оттуда, то есть южак. Специально вдвоем, да, чтобы контролировать друг друга. Вода холодная. Холодная. Не проснулся? А что сегодня говорил, что с нами должен был еще кто-то быть? Завтра, может, покупаем. Вам купануть, не переживай. Окей. Его вчера обсервировали. Ты будешь стрелять уже? Я ж тебя жду. Слушайте, какая вода зеленая. Слушай, ты далеко уже пошел. Там Турция близко. Ну и все. Нет, ты все. Подпрыгнуть зачем? И поплыл. Ну чё, как оно? Отлично, походу. Ну и нас тоже сейчас накроет волна. Ух, я боюсь, честно, зеленое море, смотрите, сколько водорослей, не особо хочется нырять. Но надо. Может, не будем? Вот так. Ой, как хорошо. Ой, как прекрасно. А здесь мелко. А что-то шел мель уже. А за волной еще одна волна. Тянет в море нереально сильно. Я вот стою под углом, упираюсь в песок, чтобы меня не утащило. И в бок. Это море и очень опасно. Чтобы вы понимали, я не где-то там по шее. Сейчас волна придет. Я стою по пояс. Фантастика. Еще одна. Накрывает на что-то. Вообще кайф, да? Вообще нормально. Пробуем поменять настройки камеры. Видите, волны перекрестно идут и тягает, честно, прям очень сильно тягает. Опасно попасть в яму, чтобы никуда не утащило. Волна! Еще одна. Ладно, камеру не потерять. Но на самом деле лучше не рисковать, так как кто его знает. Это я почувствовал, а вдруг вы не почувствуете. И волна, она такая одна за одной и зовет все глубже в море. Но сейчас можно выходить. Все, получилось, все живы и здоровы. А шот продолжает форсировать волны. Что, морешка, пока-пока. До встречи в следующий раз. Теперь буду вам рассказывать, что там происходило, ребятки. Потому что не знаю, как записался на GoPro-шку звук. Но, в общем, я плыву такой, волна, и понимаю, что я уже не вижу ни берега, ни Ашота, а я постоянно, ну как не плыл, я даже поддержался по дну. Ну, когда волной накрывает, ну и плюс я еще прыгал чуть-чуть, ладно. И смотрю, я уже фиг знает где. Меня вот тянуло.
Я присматривал Я присматривал. с берега. Да, ну хорошо, контроль дна был, но если попал бы в яму, фиг знает, очень сильный тягун. Хотя ветер дует вроде бы оттуда, вот думается, как так. Но было слышно даже на подходе к морю, что море сегодня не шелестит, оно ракочет потихонечку, там вот такой гул стоит. Это значит, что тягун. Я Это все говорил, будет веселое купание. веселое, отлично. Я думал, будет холодно, слушай, но когда там активности пошли, как раз вот борьба с волнами, Согрелся. да, то есть в итоге вышел с моря, еще и жарко стало. А что вот вышел вообще весь, короче, зеленый, в тине, как настоящий этот зелебоба. Нет, водяной, зелебоб. Водяной не так смешно звучит, слушай. Вот, самое главное, что улыбка начала опять у тебя на лице появляться. Это ж вообще прекрасно. Да, хорошее утро. Прекрасное утро. Мне вот только вот это, знаешь, действие трактора радует. Это из разряда «смотрите, как я могу». Я вот реально их не могу понять, вот хоть убей, для чего? Просто если бы как-то даже разравнивалось, то есть, ну это из разряда, что вы тут ходите, снимаете, Как в вот он. Питере, разводные мосты. Слушай, Хочешь, поднял, хочешь, тут- попустил. до Питера, что на самом деле очень далеко. Тут, как, я не знаю, как это характеризовать, мы приехали, как будто, ну, не знаю, убитое какое-то место. А характеризуйте, да, как это выглядит? Просто и для чего, возможно, вот это вот происходило? Ну, это вот из разряда, что вот смотрите, как я могу. И пофиг мне на вас на всех. Ходи, снимай, не снимай, дюну мы посносим все равно. Эх, когда-нибудь наша прокуратура будет работать на людей, чтобы беречь природу. Даже не на людей, на природу. Все-таки природоохранная прокуратура должна работать. Сейчас последний заплыв, да? Да наоборот, замерзнуть хочу. Ну, речка тебе не поможет. Мне сразу полегчает вообще хорошо. Но сегодня, слушай, вот на воздухе прям жарко. Вот, казалось бы, ветер дует, да, прям жарко. Так что замерзнуть тебя, наверное, не получится. Ого! Вот еще раз искупаться. Вот тебе брод, да? Но там еще и засасывает. Еще и засасывает. А представь, кто-нибудь бы на джипе заскочил такой. Тихо! Не ругайся. Лед, ругайся, я под... Все, а что? Тебя засосало. Опасно. О, все, выбор. Рыбу поймал 100%. Или завтрак, лягушка. Одно из двух. Третьему не дано быть. Ой, ну что, осталось форсировать наш мостик. Я все-таки очень жду от вас комментариев. Может, вы подскажете, может, я не понимаю, для чего это происходило. Я каждый раз иду и боюсь наступить на тот гвоздик, который там торчит. Поэтому смотрю под ножки. Все, сейчас домой, быстрее качаем, монтируем. И надеюсь, что получится вас порадовать. Ведь все это снимается ради вашего удовольствия далеко. Потому что такие ощущения, что в этом году не всем удастся побывать на море, даже кто очень сильно хочет. А что, твои прогнозы насчет сезона на когда? Остались на 15-е? Да 15-го уже все будут веселиться на набережной. Ну дай бог, просто пока чувств таких нету. Да это тебе кажется, это плод воображения. Все, доброго Всем утра, здоровья, удачи! счастья, радости и всего самого лучшего. Выздоравливайте, как я. Хорошо. Приехал, даже говорить не хотелось. А сейчас вот прям Сейчас радостный. железа говорильная разговорилась. Отлично.